исход там вот почему у нас забрали машину скорой помощи я объясню потому что вот как после реформирования э, скорая помощь стала вовремя не доезжать в сельские в сельскую местность и в селе Шелудьковка умерла женщина которая два часа ждала скорую и она умерла и жители э, и жители Шелудьковки восстали летом Жители Шелудьковки летом восстали и начали требовать, чтобы их обеспечили скорой помощью. В результате одну скорую помощь с Комсомольска забрали в Шелудьковку. Вместо и того, на... чтобы в Шелудьковке выделить отдельную. Получается, что в Шелудьковке стабилизировалась ситуация, там уже появилась скорая помощь. А вот эта ситуация с неоказанием вовремя медицинской помощи перенеслась на Комсомольский. И стали не получать вовремя помощь в Комсомольске. Понятно. Поэтому приезжал и заступник губернатора, и губернатор к нам приезжал. Как бы открыли центр экстренной медичной допомоги, который будет работать с 17.00 до 8.00. Ну, в принципе, это как? Это, конечно, лучше, чем вообще ничего, но это хуже, чем было, потому что было отделение скорой медицинской помощи, которое круглосуточно работало, а теперь это всего лишь, и там весь медперсонал, который необходим, он на этом отделении дежурил, а теперь это всего лишь будет фельдшер ну, оказывать вот помощь, ну, тоже поможет вызвать скорую, сможет померять давление, но такой профессиональной уже помощи, конечно, здесь и оказано будет.